Брат, 90% людей ошибаются с направлением открывания двери. Вот тебе лайфхак. Входная дверь всегда должна открываться наружу. Это требование пожарной безопасности. А вот межкомнатные двери лучше открывать в сторону, где больше места, чтобы не мешать проходу. Если в коридоре узко, делай открывание внутри комнаты. Запомни это правило. Один раз подумаешь, потом не переделаешь. В Браво мы подберем оптимальный вариант под твои задачи. У нас более 400 моделей межкомнатных и входных дверей. Все модели представлены на сайте. Благодаря удобному интерфейсу и системе поиска вы легко найдете ту самую идеальную дверь. Ссылка в шапке профиля.